Всем привет! Мы жарим грибочки. Надеюсь, не траванемся. Да вроде съедобные. Ну да. Под конец на десерт, блядь, баллон нахуй. Сданем его в костре. Да, блядь. Понимаете, вот если бы не эта веревочка, нахуй, нихуя не было, блядь. Потому что, блядь, тут все в основном сырое. Вот, поэтому мы, блядь, еле как нахуй через жопу косяга, нахуй, блядь, зажгли этот костер. Вот, а, блядь, а вместо сковородочки у нас будет, блядь, вот эта вот крышка от мангала. Стреляет пидорас. Да. Грибочки. Блядь. Шампиньон. Шампиньон, да, блядь, сейчас, секунду. Блядь, качественная съемка с пальцем посередине. Шампиньон, сука. Программу учимся готовить, блядь. Это у нас что? Маслята. Маслята. Вот это все оранжевая маслята. Так, это маслята у нас, вот эти оранжевые. А это у нас эксперт Андрей, скажите нам. Сыроежка. Это у нас сыроежка. Эксперт Андрей у нас умный, поэтому он все знает. Я надеюсь, он все знает. Только без соли мы их хавать не сможем, я тебе скажу. Вообще, блядь, где соль добывается, нахуй? В карьерах? Где, блядь, соль? Вообще на этих, блядь, на этих самых. На озерах где-то в Индии, там где-то. Поехали Соляные озера есть. Блядь, поехали наверх на Мертвое море. Надо, блядь, за солью съездить, нахуй. Сука. Ну, кстати, да, где-то там на Мертвом море. Там дохуя соли, там, блядь, камень соли можно найти. Вот лес Ивантеевский. Здесь у нас Вот у нас плита, духовочка, блядь. Да. Учимся готовить программа. Короче, берете сыроежки, шампиньоны и Маслята. маслята. Вот, блядь. Идете в лес. Через жопу, блядь, как нахуй получается, блядь, разжигаете костер. И жарим грибочки. Находим крышку мангала, и все просто. Понимаете? Так, самое главное, газовый баллон. Чтобы все пиздануло под конец. Сказать, Только главное быстро съебаться, не делай. главное все, блядь. Мы, блядь, эксперты нахуй. Да. У меня, блядь, все пятерки по труду, блядь. У меня Олежа нахуй. Я лучший ученик почти у Олежа. Да, Так блядь. что нахуй я Так что эксперт. баллон на десерт, нахуй. Так что баллон на десерт. Это, блядь, конечно, нахуй. Вот у нас тут Ивантеевский лес, белочки, зайцы, лоси, лисы бегают тут. В принципе, прогрелась. Только надо, чтобы этого огня не было. Да, чтобы у нас, блядь, не угли получились от грибов. Так что вот, дорогие друзья. Блядь, горит. Что нахуй? Вот, блядь. Нажми сейчас на паузу, потом включимся. В общем, ждите вторую часть.